Всем привет! На каком основании закончится война? Не на основании, когда все э, начнут говорить на украинском, там есть люди, которые думают. А основание это наше сердце. Когда сердца людей э, начнут каяться, начнут возвращаться к Богу по-настоящему. Э, не только там говорить Я верю в Бога, но дела э, не соответствуют этому. Нужно веру показать по делам. И нужно людям ежедневно изучать Слово Божье. И у нас есть пастыря Станислав и Юлия Салтаненко, которые каждый день дают хлеб жизни, который меняет судьбы людей. Уже тысячи людей просто насколько ушли от проклятия, от власти дьявола и получили полное исцеление и теперь помогают другим. И если ты думаешь, что нет выхода, выход есть в Вы, Иисусе.